На канале Софья Васильева. Сегодня у нас Swiss Challenge. Суть в том, что у нас ассистентка Вика будет брать бумажки и говорить в камеру, мы будем закрывать уши и будем с завязанными глазами. Она будет нам давать в рот, мы должны быть угадывать. У нас есть только одна попытка. Как его? Я забыла, как называется. Выиграет. Кто выиграет у нас, кто выиграл, тот получает у нас набор Little Pet Shop, сумочку. Итак, мы сейчас завязываем глаза. Итак, мы продолжаем. Сейчас Вика будет брать бумажку. Я начинаю первая. Закрываем уши. Открывайте. На. Так, вишневая Бонди. Мармеладка. Да. Ура, у меня есть балл. Не закрываем уши. Открывайте уши. Так. И у нас выпадает... Открывать уши? Нет. Открывать. Знаете. На. Я не дотягиваюсь. Яблочная мамба. Да. Мамба. Так что это, я знаю какая. Я на упаковке смотрела, это не яблочная. Какая? Это, не говорить не буду, она не, никак. Потому что на упаковке была написана другая. Вроде... нет, тебе нету балла. Да, ей балла нету. Там два вкуса, тем более. Не тот вкус. Так что ей балла нет. Так, теперь я закрываем уши. Открывайте. Сейчас. Абрикосовый йогурт. Да. Ура, 2 балла. Открывайте уши. Так, открывайте. На, не дотягиваюсь. Кстати, Вика, ты взяла мою ложку? Вот она вообще-то. Орео. Ага, правильно. Теперь Настя, закрывай уши. Так, закрывайте. Так. Угу. Сейчас. Это Бонди, печенька со сгущенным молоком. Да, правильно. Так, У меня 3 балла, не 1. 3-1. Закрываем уши. Сейчас. Открывать. На. Поставь Вика на паузу. Ну чё? Яблочный скитлс. Нет, не яблочный. Все, ставь на паузу. Поставь Все, на паузу. проиграла. Поставь на паузу. Итак, мы продолжаем дальше. Закрываем уши. Открывайте. Сейчас. Подожди. На. Холодное. Ванильное мороженое? Да. Класс. Угу. Правильно. 4-1. Все? Да. Настя выиграла. Ура! Снимаем повязочки. Да что ж такое? Мне очень трудно было завязано. Развяжите мне кто-нибудь. Ой, телефон упал. I'm sorry, у нас упал телефон. Вот, все. Мои глаза. Мои тоже Положи, пожалуйста, телефон. Так аккуратно. Все, мы уже все распробовали. Итак, я выиграла... Что? Я выиграла Little Pet Shop сумку. Вот что я выиграла. Открывать буду в следующем видео. Ставь лайк и подписывайся на канал Софья Васильева. Всем пока. Пока-пока.